Чеснок обрезаю длинно, оставляю длинные палочки для того, чтобы потом вот эти палочки можно воспользоваться от кашля. Очень хорошее средство. Поджигаете и протягиваете через эту трубочку, воздух дышите. Хорошо помогает от кашля. Так что чеснок очень хороший продукт от всех болезней. Даже от кашля и от простуды. Кушайте на здоровье и лечитесь.